как же вы нам надоели со своими «Где на видео вы видите собаку? Это что, собака? Это же вовсе не собака. А кто это?» Вот реально, скажите мне, пожалуйста, хотя бы одно отличие этой собаки, кроме размера, от большой. Он такой же умный, он также воспитан, он совершенно так же выполняет все команды, обучается, также любит нас и все понимает. Реально, вы думаете, так легко держать большую собаку в квартире? Да и зачем мне собака-защитник? Я себе выбирала собаку-компаньона. И да, я прекрасно понимала, что эта собака не сможет меня защитить, точнее даже наоборот, мне придется защищать всю жизнь его. Так что, пожалуйста, прекратите это. Хватит оскорблять мою собаку.